Здравствуйте, хочу рассказать свой отзыв о таких леденцах от Honey's с лимоном, которые мне помогли, когда у меня были первые симптомы простуды. Вот такой вот леденец сам по себе, их там 9 штучек в такой вот упаковочке. Извините за такую чуть-чуть ее потрепанную, но я ее носила в сумочке, и когда нужно было, то использовала, и как бы она чуть истрепалась. Чем примечательны эти леденцы, это то, что в середине у них жидкий мед, который очень вкусный, и этот жидкий мед заключен в такой как бы леденец с ментолом. Тут ментола довольно много, 7,8 миллиграмм, если не ошибаюсь, на каждую эту конфетку. И как бы его главное вот эти вот леденцы использовать именно когда вы только ощущаете первое першение в горле, и тогда они идеально снимают это раздражение, и в то же время то, что вот в середине этого леденца есть мед, он чуть-чуть обволакивает, и ваша как бы хрипота, и все это уходит очень быстро и отлично. Большой плюс этих леденцов это то, что они еще дают как бы небольшую бесплатную доставку, то есть если вы что-то берете более тяжелое, то вот эти леденцы в сочетании с другими продуктами, которые экономят доставку, они как бы реально уменьшает стоимость доставки. Я пробовала, правда, только с этим вкусом, но там еще пару вкусов, и также есть в упаковке не вот такой по 9 штук, а по 20 штук в такой zip-упаковке, если не ошибаюсь. То есть это не лечебное такое, но чем-то похоже, приближенно на холст, но только вот это более натуральное, и в то же время оно не такое термоядерное. Да, ментол есть, ты как только его начинаешь рассасывать, ты чувствуешь его, и как бы так чуть-чуть бодришься, да. Но вот этот мед, который в середине, он реально очень хорошо смягчает першение в горле. И я чуть-чуть заметила, что если у вас забитый нос, да, в тот момент, то когда вы этот леденец скушаете, то в принципе он чуть-чуть за счет ментола и пробивает нос. То есть, ну, как бы это не основная его функция, но есть такой позитивный плюс. Я, возможно, еще возьму такое, когда буду заказывать еще какой-то заказ, но это классная штучка, мне он понравился, и как бы больше, конечно, я его возьму, чтобы сэкономить доставку, потому что, ну, не настолько это прямо must-have мой, но надеюсь, что и в дальнейшем другие вкусы не будут меня останавливать для того, чтобы купить еще раз эти леденцы. Попробуйте, достоинства только позитивные, то есть хороший состав, мед натуральный. Кстати, у кого есть аллергия к меду, то лучше не брать эти леденцы, взять какие-то другие из этой же серии. И третий позитив это то, что все-таки это экономия доставки. Скажите, пробовали ли вы что-то такое? И подскажите, может, еще какие-то классные средства, которые вы используете в борьбе с какими-то первыми симптомами простуды. Спасибо, что смотрите меня, подписывайтесь на мой канал, и всем удачи и здоровья. Пока!